Вот такие вот места здесь. Ну вот сейчас возьмешь кого-нибудь из дядя двоих. Все сюда притащить. Ну, как стабилизатор будет работать. Здравствуйте. Целый стол. Здрасте. Здрасте. А мультифорку не дай? Здравствуйте. Здрасте. Здрасте. Это там, смотри, золотое перо, они не участвовали. Надеюсь, змеишник. Сейчас снимаем. Соня, тебе надо срочно отправлять к ребятишкам. Они там играют. Так, вот это надо веселее. А ее возьмут? Снегу хотела сказать. Это надо уже. А где на мангальную зону выделят? Кто знает? Вот у нас много. Я не вижу. Ага. Надо еще делать. Так, вот это Казарь обратить. А там на той беседке нужно взять мангал, я думаю. Тоже не заражается, никого больше нет. Нет, здесь только мы будем, поэтому... Не, а он, наверное, стационарный. Нет, они сказали, что если что, они принесут. Да? А решетку дадут они? Интересно. Такой стол, можно было ничего не покупать, Лен. Подписку. Ну ладно, пока так оставим. Здесь и народу. Ну еще не все, я так полагаю, да? Все. Просто Все? у нас там уже 5 родителей участвуют. А мы зашли там что-то. Нет? Просто палочки. А может и палочки мы вот, ну как бы. Так, да?